Вот вы мне объясните, Д'Артаньян, почему вы всегда спите днем? Да потому что ночью спите вы, Портос. Да, и что? 1000 чертей, Портос, да вы храпите, как табун лошадей. Дорогие мои, помните, от дневной сонливости страдает не только храпящий, но и все те, кто его окружает. Подумайте о своих близких, подпишитесь на мой канал, запишитесь на мою бесплатную консультацию. Берегите своих близких.